Здравствуйте! Сегодня я покажу вам новые жуткие видео про загадочных существ и явления, которые смогут вас напугать. Приятного просмотра! Этот видеоклип был выложен на одном YouTube-канале, и он напугал немало тех, кто ездит в ночное время суток. Запись ведется с видеорегистратора. Машина едет по узкой грунтовой дороге вокруг лес. Единственный источник света – это автомобильные фары. Вокруг ни души. И вот что произошло в этом тихом и всеми забытом месте. Вот эти кадры в замедленной съемке. Непонятное существо перебегает дорогу. Оно большое и быстрое, у него темная шерсть. Но кроме этого, кажется, у него есть длинные хвосты больше метра длиной. Люди в комментариях предполагали, что это, возможно, Вендиго или Чупакабра. По легендам, Вендиго – это плотоядное существо, которое появляется и начинает показывать себя от дикого голода. А питается оно всем, что двигается. В то время как Чупакабра – это существо, которое питается кровью животных и иногда людей. Так может ли быть эта фигура на видео одним из этих существ, или это просто животное? Мнения людей разделились поровну. Одни относят это видео к паранормальному и считают, что это действительно неизвестное существо, а другие нет. На YouTube-канале Саймона Ньюкомба всего 2 видео, и то они оба были загружены около года назад. На одном видео кадры с дрона, а на другом, на первый взгляд, обычная прогулка. Видео снято не самим мужчиной, а то ли его сыном, то ли племянником, который гулял с его маленькими дочерями. Дождливый день не предвещает ничего необычного. Сам лес расположен в Англии и носит название Вистманс Вуд. Хотя на 100% не доказано, что там обитают призраки, но история его названия весьма интересна. Слово «вистманс» предположительно происходит от древнебританского диалектного слова «вишт», что переводится как «жуткий» или «призрачный». По легендам, в этом месте раньше бродила сотня адских гончих. У них были кроваво-красные глаза, огромные клыки, плюс они поедали людей. Сам лес выглядит как будто из другой реальности. Причудливо извивающиеся деревья и разбросанные валуны с вырезанными на них древними символами. И именно там было снято следующее видео. Примерно 11 секунд спустя после начала видео за спиной парня в глубине леса можно заметить фигуру, прячущуюся за деревьями. Вот эти же кадры, только теперь осветленные и в замедленной съемке. Трудно сказать, что именно представляет собой эта фигура, но учитывая, что этот лес очень древний, он носит весьма необычное название, и его в прошлом боялись люди, то трудно сделать даже предположение, что это могло быть. Находясь на даче или в частном доме, будете ли вы ночью вглядываться в темноту, если услышите до жути пугающие звуки? На этой записи как раз происходит нечто подобное. Камера снимает часть заднего двора и дорожку, ведущую ко второй двери. Там полно деревьев, и вот что удалось снять в тот момент. Сначала слышны какие-то непонятные звуки.
Сложно сказать, на что они похожи. Затем становится видно, что кто-то ходит за кустами и деревьями. Эта фигура довольно странно перемещается и почему-то постоянно смотрит в сторону входа. В интернете появилась версия, что это нечто из ряда вон и не может быть человеком. Люди аргументируют эту версию тем, что это существо лысое, у него светятся глаза, оно издает жуткие звуки. И сравнивая его размеры с положением камеры и объектами на видео, утверждают, что оно довольно крупное и высокое, больше 2 метров. Но есть и те, кто думает, что это человек. По мнениям некоторых из тех, кто так считает, даже, возможно, одержимый из-за звуков, которые он издает, и довольно жуткой походки. Но как ни крути, довольно страшно, когда за твоим домом кто-то так пристально наблюдает, и хозяину не позавидуешь. Эта команда исследователей паранормального из Таиланда отправляется на местное кладбище, чтобы проверить здешние легенды про это место. Жути нагоняет еще факт того, что на этом кладбище похоронено более 200 неизвестных человек, чьи тела не были никем опознаны. И некоторые думают, что странности в этом месте происходят потому, что души людей так и не смогли найти покой из-за того, что похоронены в безымянных могилах. Один из исследователей, чтобы проверить правдивость жутких историй про это место, ложится в одну из могил и остается там лежать в одиночестве, в то время как его команда отходит от него на приличное расстояние. Как и ожидалось, это было не очень хорошей идеей. Во время эксперимента случается нечто ужасное, что удалось снять на камеру. Парень лежит в могиле, и первое время ничего не происходит. Но спустя около 20 минут кто-то невидимый будто яростно дергает его за футболку вверх, что очень отчетливо видно на видео. Он подскакивает, а после бежит к своим друзьям, быстро объясняя, что только что произошло. Но в этот момент можно заметить что-то странное около плеча мужчины, после чего он резко падает на землю. Если приглядеться, то этот силуэт напоминает чью-то прозрачную руку, которая, появившись из воздуха, приближается к плечу исследователя и тянет или толкает его резко в бок, после чего мужчина падает. Эта рука появляется всего на долю секунды, из-за чего ее довольно сложно разглядеть. После случившегося вся команда решает бежать с этого места, не оглядываясь. Этот странный момент был снят камерой видеонаблюдения на пляже и транслировался в прямом эфире на веб-сайте surfline.com. Один пользователь Reddit смотрел ту самую прямую трансляцию, и он увидел нечто необъяснимое. После того, как видео загрузили на Reddit, любопытные зрители начали предполагать разные варианты того, что это могло быть, начиная от морского чудовища и змееподобного существа, заканчивая неизвестным явлением. Но никто к единому мнению на этот счет так и не пришел. В следующем странном и необъяснимом видео пассажир из Германии, находившийся на борту самолета примерно в 10 километрах над землей, выглянул в окно и просто остолбенел, когда заметил странную, ярко светящуюся и вдобавок видоизменяющуюся фигуру снаружи. Он сразу достал свою камеру Nikon и начал все снимать на видео.
Это видео очень быстро распространилось по сети, и мнений о том, чем мог быть этот летающий объект, просто множество. Одни люди распознали в этом свечении ангела, и они утверждают, что в какой-то момент можно разглядеть голову, туловище и крылья. Скептики не пришли к единому мнению и не смогли дать точное объяснение того, что происходит в ролике. Третьи же считают, что это как-то связано с НЛО. Я сама лично не знаю, что снял пассажир самолета, но я думаю, что это видео заслуживает быть в этой подборке. Мужчина по имени Кори говорит, что работает в ночную смену и приходит домой рано утром. Однажды, войдя в дом, он обнаружил свою огромную собаку дрожавшей и съежившейся на кухне. Его очень удивило и заинтересовало, что так напугало его питомца. Поэтому он решил проверить камеры видеонаблюдения в доме. И одна из них записала то, что Кори так и не смог объяснить. Сначала собака кажется очень обеспокоенной, а затем ее что-то очень сильно пугает. Она смотрит в угол гостиной и рычит, прежде чем внезапно взвизгнуть и убежать. Даже создается впечатление, что на собаку нападает что-то невидимое. Сам Кори считает, что это может быть связано со сверхъестественным, поскольку он чувствует себя в своем доме крайне некомфортно. Потому что есть ощущение, что за тобой постоянно наблюдают, по его словам, из-за чего он, собственно, и поставил камеры. Но то, что случилось с собакой, глубоко шокировало как самого хозяина, так и тех, кто увидел это видео в сети позже. Итальянские исследователи паранормального решают пробраться в заброшенный детский приют. Здание имеет весьма жуткое прошлое. Но само закрытие произошло после того, как маленький ребенок упал с верхнего этажа и разбился. С тех пор приют заброшен. И вот что начинает происходить по прибытии команды туда. На камеру попал голос маленького ребенка, который то ли пропел что-то, то ли протяжно произнес букву «М». И команда понятия не имеет, что это было, потому что они находятся в здании одни. Они продолжают ходить по верхним этажам, и вскоре происходит еще одна не менее жуткая вещь. Ci sono tipo dei tronchi. Sì, tronchi grandi, tipo in cerchio. Come se qualcuno stesse facendo un rituale. Ok, questo è stato. Vabbè, ma non penso sia normale con tutte queste macerie. Credo. В одной из комнат они находят части дерева, расставленные по кругу, что очень похоже на какой-то ритуал. А затем что-то неподалеку от них резко падает. Но самое интересное, что они никого не нашли рядом с собой сразу после случившегося. Но на камеру все же кое-что попало. В одной из комнат, если кадры достаточно хорошо осветлить, видно тень, очень похожую на детскую, которая будто стоит и наблюдает за командой. Более того, кажется, что теперь этот силуэт следует за ними. Questo posto. Allora, lì hanno barrato l'uscita. Oddio, guardate qua. Ci sono
Посмотрите эти кадры еще раз, только теперь обратите внимание на угол помещения. На некоторое время там появляется темный силуэт и затем быстро исчезает. Сами ребята ничего не замечают в такой темноте, да и на самом видео без осветления это сразу не увидишь. Так это был призрак ребенка или нечто зловещее, что пыталось прогнать исследователей из здания? Я оставлю решать это вам. Это видео было опубликовано Карлосом Руис, и оно снято с экрана мониторов Колумбии. Камеры наблюдения, установленные в зале, сняли довольно жуткие кадры. Сначала ничего странного не происходит. Мужчина разминается перед началом тренировки. Но спустя немного времени уже становится заметно, что позади мужчины что-то не так. Y en plena luz del día, ¿quién dice que estas maricas pasan en plena luz del día? No, mire, la luz. Fue fruta, fue fruta. Mire, mire. Y de esto hay una segunda toma. Ahorita le muestro la segunda toma y hay... Но если первое еще можно списать на случайность, то покатившийся навстречу мужчине мяч уже сложнее объяснить. Y esa vaina И потом все становится только хуже. es una energía muy mala. Ay, Dios mío, ¿qué le pasó? Mamá, mire. No, Dios, no, no, eso no es normal. Sí, yo sé Eso no es normal, no. sé. Все выглядит так, будто мужчину кто-то схватил за ногу и потащил вперед. После случившегося парень убегает в другой зал, но паранормальная активность преследует его и там. Он собирает быстро вещи, чтобы уйти, но его опять кто-то хватает. Мужчина даже бежит к менеджеру, чтобы рассказать, что только что произошло. Alguien que sepa el tema, por favor, dejarlo en los comentarios o no sé, alguien que nos pueda decir qué pasó. Очень много людей просмотрели это видео с тех пор, и большинство из них были шокированы, утверждая, что это все похоже на реальность, а не на монтаж. Этот пользователь Reddit загрузил видео, где снимает с экрана запись, на которой вы видите пляж Джексонвилла во Флориде. Поначалу кажется, что все нормально, но вот что происходит дальше. Странный светящийся объект спускается с неба, затем резко меняет траекторию полета и уже летит вдоль моря. I don't understand what is going on. That was a trip. Мэтт Буллок – первый человек, кто это заметил. Он увидел странный объект, когда просматривал камеры видеонаблюдения. Реакция на видео кажется весьма искренней и взволнованной из-за непонимания происходящего. What is that? What in the world is that? It's just like hovering and pulsating. What? How? I don't understand what is going on. Предположений насчет того, что это могло быть, много, но не имея дополнительной информации, сложно сделать какие-либо выводы. Поэтому пока придется оставить это видео неразгаданным. В начале 2021 года пользователь ТикТока нашел на eBay умную колонку, которая, по утверждению прошлого хозяина, была проклята и преследуется неизвестной сущностью. В описании товара говорилось, что с этим предметом стоило соблюдать осторожность, потому что устройство само включалось ночью, выполняло странные команды. И более того, колонка не раз терялась и находили ее в разных частях дома.
в то время как домашние утверждали, что даже не прикасались к ней. Продавец надеялся, что эта вещь попадет к опытному исследователю паранормального, и тот разберется, в чем же причина этих жутких событий. Но вместо этого ее купил этот пользователь ТикТока. Почти сразу после покупки на камеру видеонаблюдения попали довольно необычные кадры. Как вы видите, сначала немного приоткрылась дверь, ведущая на кухню. Потом активировалась колонка. Более того, дома в этот момент никого нет. На следующем видео лампа в комнате начинает мерцать. Это все пугает тиктокера. Но плюс ко всему в этот момент активируется колонка, и голос из нее беспрерывно повторяет фразу «Она здесь». And we have no idea what's happening. It was just turned off. That is so weird. She's here. She's here. She's here. She's here. What the f is She's happening? here. She's here. She's here. She's here. She's here. She's here. Dude, She's here. it's off. Alexa, she's here. Dude, what is going on? That is so creepy. В конце концов, одной ночью устройство будет парня, и оно начинает бормотать бессвязные фразы. PSP, PSS, PSP, Caracolos, HP, Jotli, Oh my god, that is so... И вот что происходит еще на одном ролике. Парень замечает, что дверь начинает сама по себе слегка двигаться. Он достает камеру и начинает все снимать. В то время как дверь захлопывается, активируется колонка и начинает повторять фразу «Вы все умрете», после чего сразу вырубается. Странные события в доме до сих пор преследуют парня, и это пугает его и его зрителей. Этот видеоклип был предположительно снят в дикой местности Саскичевана в Канаде. И на снежном хребете автор заметил странное движение дерева. Он включил камеру и решил все заснять. Все выглядит так, будто дерево само взяло и ушло со своего места. И автор, и его друг так и не поняли, что происходит. Мгновение спустя другое дерево повторяет все движения первого. Парни после увиденного решили убежать оттуда. Но вопрос, что так странно заставило двигаться эти два дерева, остался открытым. Многие, согласно с теорией существования Йети, предположили, что это именно снежный человек поспособствовал этому. В любом случае, видео немало удивило пользователей сети, хотя лично я думаю, что в том месте просто работали лесорубы. На сегодня вот и все. Как всегда напоминаю, каждый решает сам, верить во все это или нет. Я никого не убеждаю. До новых встреч!